was a man of his time and a voice of his time, and a voice of his country. Шостакович олицетворил вот нашу эпоху, что он показал все ее противоречия и все ее, весь ее трагизм, что музыка Шостаковича вот отразила нашу жизнь. I refuse to believe that every Russian is an idiot. Everyone says, we did not know, we didn't understand. We believed Stalin. We were tricked. How cruelly we were tricked. I feel angry at such people. Of course they understood. They must have understood. How could they not have understood that a war was being waged against them? Shostakovich was incredibly successful, and Stalin maybe did not like this coming fame, incredible fame, and it was just too strong. Stalin was quickly moving to the 1937, the famous year of our history, and it was already clear for him that the country was becoming one concentration camp. So there were no places for Shostakoviches. Наш кровавый тиран был не в духе тогда. Вот. Он был очень раздражен чем-то. Пошел на эту оперу. Проголодался я. Ли чего от ужина? Ну, кому я говорю? Грибки остались. Это дело. Lady Macbeth was a huge success in Moscow and in Leningrad. This was my happiest time. Before the opera, I was a boy who might have been spanked, and later, I was a state criminal. But at that moment, everything seemed to be fine. On January 26, 1936, Comrade Stalin ordered me to attend a command performance of my opera. He, Molotov, and Zhdanov, they were all present. It seemed to be going very well, but then Stalin stood up and walked out just before the third act. I don't think he responded well to the main theme, the justified murder of a tyrant. Подсыпала яду, сдохнет старик. То есть появилась в «Правде», это официальный орган был ЦК партии, появилась разгромная статья в очень грубом таком тоне, разгромная статья вот по поводу постановки этой оперы. И было известно, что, конечно, если редакционная статья в «Правде», то это музыке конец, и очень возможно, что грозит и всей судьбе, и жизни Шостаковича. Зови, папа, да девушка милая, зови, папа, может, и правду свет моя приходит. Шот, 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 только пожар, я много пожил, только грешил, но
Папа! Папа! Сюда! Сюда! Боже, боже! Какая боль! Какая боль! Где ключи от водовой? Stalin hated my opera. He hated its success. And of course, everyone knew that our beloved leader was the greatest of the great, the wisest of the wise. Many believed that Stalin himself had written that editorial in Pravda. It accused me of writing formalistic music, music that was against the people, and concluded that all of this could end very badly. Everyone was waiting for that bad end to come. Он никогда не жаловался. Во всяком случае, я не слышал слова «жалобы». Но вместе с тем понимал, что он чрезвычайно болезненно воспринимает несправедливую критику. А мы все понимали, что критика эта была абсолютно несправедливой. Как можно было обвинять в бездушном формализме музыку, обнаженного сердца, сердца, истекающего кровью. Действовал вот этот самый запрет на Шостаковича. Когда появилась эта статья, было понятно, что она исходит от правительства. И все население было так напугано, так вообще терроризировано, что не знали, как относиться к Шостаковичу. Многие думали, что его скоро посадят в тюрьму. И многие не хотели с ним общаться. Многие изменили ему, предали. Те, кто хвалили его музыку, даже в Союзе композиторов, теперь начали открещиваться, ругать. Good, good, good. This symphony was not performed for many, many, many years. Shostakovich, in fact, canceled the performance and it was practically destroyed, the music. And Shostakovich maybe already described the history of what Europe was facing already, what the Europe was approaching. It was a prophetic vision of Shostakovich, prophetic. And that's why I want you to use practically unmusical means, you know, unmusical. Not what you normally would do with Tchaikovsky, with Brahms. Yeah? It's just, and like you have something you beat, you punish, you know, aggressive. And we will do maybe 62, which is four bars before the passage. 62, yeah? Look, beat. He had these locators, you know, better than anyone else, taking these waves before the actual event happened, telling the whole world about coming tragedy of the years of Stalin and his terrors, or of the coming horror and deaths of millions of people long before this event actually took place. This is what amazes me personally in Dmitri Shostakovich.
Четвертое время, видимо, о времени, о жестоком времени, об этом кошмаре репрессий. То есть внутреннее состояние человека передает. Четвертую он, как известно, сам снял с предстоявшего исполнения. Посоветовали ему тоже, потому что она, ее трагизм настолько остр, настолько резок, что этого нельзя было не услышать. Конечно, возникли бы всякие неприятные разговоры на эту тему. Безусловно, система чувствовала, что тут что-то неладно. Жить стало лучше, жить стало веселее, говорил Сталин. А почему-то Шостакович все время какие-то трагические темы обыгрывал. Они чуяли своим свиным рылом, что тут что-то не то. Сталин заявил, жить стало лучше, жить стало веселее. Это в ту пору, когда концентрационные лагеря были заполнены тысячами и сотнями тысяч политических заключенных. Говорилось о том, что вот давайте сделаем жизнь лучше, давайте, значит, вот эти лозунги, давайте вот пятилетка, и жизнь будет лучше, там, и так далее, и так далее. А на деле-то жизнь лучше не становилась часто. И вот у Дмитрия Дмитриевича был такой тост, который он очень любил произносить, и он был полон смысла и какого-то, если хотите, сарказма. Тост был такой: давайте выпьем за то, чтобы лучше не было бы. Он не помнит дореволюционного времени. Ему же было, 11 лет. Ну, что он может помнить? Он сформировался в советское время. Поэтому он впитал в себя все, что несла наша эпоха. НЭП, потом все эти страшные и 20-е, и 30-е годы, все эти ссылки, аресты, коллективизации, вся эта бодрячок, который противопоставлялся, кино, так сказать, которая лакировала действительность, как он писал. Нас утро встречает прохладой, нас ветром встречает река. Кудрявая, что ж ты не рада веселому пенью гудкам? Не спи, вставай, кудрявая, в лесах звеня. Страна встает со славою навстречу дням. Эта песенка очень отвечала духу того времени. Суровый Шостакович последних лет
В молодости был очень весел. Он сочинял детские пьесы. Вот я даже могу вам показать, как это мило уж такое, что вдруг вальс для детей. Казалось бы, для тех, кто знает симфонии Шостаковича 4, 8 и прочих симфоний, это покажется противоречивым. Неужели он мог это сочинять? Да, он был таков, он был необыкновенно жизнелюбив в молодости. И потом трудная жизнь, которая тогда, так сказать, была у моего поколения, она не могла не оставить следа. Я была на премьере 5-й симфонии в Большом зале консерватории. Вы знаете, это было действительно потрясающее совершенно впечатление. Совершенно потрясающее. Я помню, как публика встала и стояла больше получаса. Продолжалась овация. Такое было чувство радости, счастья. Вот, наконец, мы услышали музыку, которую хотели услышать. Она была написана в очень тяжелое время. Время террора, если можем так сказать. Время террора в нашей стране. И многие близкие люди Шостаковича были вовлечены в эту кровавую мясорубку. И вот появление этой симфонии было для него судьбоносно в каком-то смысле, потому что сама его жизнь была на грани исчезновения. The people who applauded the Fifth Symphony must have understood it. The rejoicing is forced, created under threat. It's as if someone were beating you with a stick and saying, your business is rejoicing. And you rise, shaky, and go marching off, muttering, our business is rejoicing, our business is rejoicing. Когда появилась 5-я симфония, все, это, так сказать, официальное вообще, так сказать, мнение так заявило, что Шостакович прозрел. Он стал советским человеком, он, так сказать, отразил нашу действительность. Но на самом деле, я считаю вообще, что в 5-й симфонии Шостакович, поскольку это музыка, поскольку это зубовный язык, он отразил все то, что он сам пережил, все те гонения. What a great honor! It seems that Stalin has approved my 5th symphony. It has been officially retitled a Soviet artist's response to justified criticism. The reaction of the audience and the critics makes no difference at all. There is only one question that matters. How does the leader like your work? And the answer could mean life or death.
Ну, во времена, сталинские времена, очень много было людей репрессировано и арестовано, и отсидели свои сроки. И в том числе очень много друзей, знакомых и даже родственников Шостаковича тоже, в общем, потерпели большое несчастье быть арестованными. В частности, муж сестры Марьи Дмитриевны, такой Фредерикс, был арестован и помер даже в тюрьме. Моя бабушка, то есть мать моей матери, жены Шостаковича, тоже была арестована, сослана. Так что это не могло не сказаться ни на характере Шостаковича, ни на его, как бы, оптимизме. Это очень на жизнь накладывает большой отпечаток. Он был, конечно, суров, очень неболтлив по этому поводу, очень неболтлив. Суд идет в нашу страну. Гнев и возмущение всей страны, деятельность троцкистских агентов международного фашизма. Вся наша страна от малого до старого ждет и требует одного – изменников и шпионов, продавших врагу нашу родину, расстрелять, как поганых псов. Они пытались отнять у рабочего класса всего мира самые ценные, самые дорогие нашего любимого родного товарища Сталина. Смерть изменникам Родины! До позднего вечера шли колонны московских трудящихся и правосудие, раздавившее троцкистскую гадину. Еще тесней плотился советский народ вокруг великого вождя товарища Сталина. Это было в 1937 году, и он получил повестку в Большой дом, как мы его все называли тогда, КГБ. Он пришел, и его принял такой, значит, вот следователь, который принял его очень приветливо. И потом, значит, он спросил, а были ли вы знакомы с Тухачевским? Он говорит, да. А о покушении на товарища Сталина? Тут, говорит, я понял, что такое, когда теряешь дар речи, и вообще мороз по коже, и что такое, я, говорит, онемел. Это очень важно, вы должны вспомнить, это очень важно для вас. Вот сейчас я вам подписываю повестку, вы пойдете домой, сегодня у нас суббота, вот в понедельник в 12 часов вы придете сюда, но я вам советую, обязательно вспомните. Ну, он говорит, Дмитрий Ильич, говорит, я понял, что это конец. Потому что когда кругом каждый день исчезали близкие, знакомые, люди, и все, это ясно было, что я попал в этот же, в это колесо кровавое. И вот когда он пришел в понедельник, 12, уже взяв с собой, попрощавшись с женой и с семьей, в общем, знал, что он больше не вернется. И он, когда, значит, там сидел красноармеец, который писал пропуска, он назвался, тот красноармеец стал следить по всем списку. Он спросил, а кому вы идете? Он говорит, вот к следователю Заковскому. Вы знаете, он вас сегодня не примет, идите домой. Вас известят, когда, значит, на повестку, когда вас хочет. Я вернулся домой и узнал, что этот Заковский был арестован в воскресенье, накануне. Вот это решило судьбу. Когда я слушаю длинные произведения, вообще произведения отца, они на меня как-то наводят какой-то
какую-то нервозность такую, какую-то... Я не могу сказать, что я вижу при этом отца. Я отца... Этого я не вижу, но я вот как-то вот у меня какая-то нервозность передается совершенно точно. И если вот кто когда-нибудь видел, как отец слушает свою собственную музыку, он очень нервно ее слушает. Он то так вот рот, то вот к рту руки подносит, то вот как-то вот он так вот как-то весь напряженно слушает ее, все повторяет прямо. Если это какое-нибудь произведение со словами, он чуть ли не вообще прямо подпевает. Вот. И вот знаете, вот эта какая-то вот нервозность мне вот действительно передается. Не случайно его тяга именно к трагедийным темам, к темам мирового масштаба, конфликтам не камерным, скажем, не часто Шостакович противопоставляет индивидуальное, субъективное начало коллективному и всенародному. Да, он говорит о трагедии личности в жестоком мире. В мире, который угрожает самому существованию человека. Товарищи красноармейцы, краснофлотцы, командиры политработников, партизаны и партизанки, на вас смотрит весь мир, как на силу способную уничтожить разбойничьи орды немецких захватчиков. На вас смотрят все народы Европы, временно подпавшие под игом немецкой тирании, как на своих освободителей. Пусть осенит вас непобедимое знамя великого Ленина. За полный разгром немецких захватчиков, смерть немецким оккупантам, под знаменем Ленина, вперед, победа! Седьмая симфония навеяна грозными событиями 1941 года. В нашей борьбе с фашизмом, в нашей грядущей победе над врагом, моему родному городу Ленинграду, я посвящаю это сочинение. Like all Russians, I've seen and lived through a great deal. But the war was probably the hardest trial. Not for composers and poets, not for me personally, but for the people. The people suffered. Think how many perished. Millions. Началась блокада. Немцы окружили
кольцом. И вот начался голод. Сначала закрылись все ларьки, все магазины. Потом потух свет. Потом перестала работать водопровод, канализация. Дикий образ. И отопление. Значит, надвигалась зима. У нас не было ни света, ни воды, ничего. Мы в прорубь ходили, и у проруби люди умирали. Вы понимаете, вот пойдет с ведерочком, и там и замерзает. Вот я иду на работу, я ходила с Толмачева 18, на Ждановку 13. Я ходила пешком. Вот я иду, вижу там люди. А уже вечером, вот там уже труп лежит. Идешь, упал, и сил нет помочь человеку встать даже было. Очень тяжелое первое время было. Это до февраля месяца было очень тяжело в Ленинграде. И тогда уже начался мор. Я пережил, у меня голодные обмороки начались в январе, но мама моя устроила меня, в общем, как-то через знакомых в стационар. Такие были еще стационары, где людям давали каким-то образом вообще полученную кашу вообще еще. Эта каша спасала людей, потому что на одни 125 грамм хлеба, и все это, конечно, трудно было не умереть. Это временами бывает такая боль, что желудок, он требует, сжимает все внутренности. И это как-то и психическое состояние изменяется, психология. В такие моменты, кажется, ты готов вот броситься стол, стул, стены, грызть, лишь бы только вот погасить это. И вот если поддаться этому, то это все. Ничем не питали. А, варили клей. Кожаные ремни от чемоданов варили. Вот так. Ну, это кошки и собаки все уже были съедены. К ноябрю, к декабрю. Все кошки и собаки погибли. Друг друга. Ты видел? Ты милиционер был. Видел или нет? Я этого не видела. Ни одного факта. Так-то не видел, а когда ходили по квартирам и брали людей, то часть тела не было. То ноги не было, вот какой-нибудь, то руки не было. Где мясо? Ну какое там мясо уже было, когда люди еле двигались? Конечно, и это было. Я же говорю, что не все же могли совладеться с собой. Кто-то слабел. Он был потрясен этим блокадой и сначала не хотел даже эвакуироваться, но так как у него были маленькие дети и Нина, и он хотел всю семью, в том числе и мать, и сестру, то его все-таки вывезли оттуда.
он глубоко переживал то, что происходило в Ленинграде. И он говорит, ты знаешь, я начал симфонию. Я не знаю, кому она понадобится, когда свирепство и такая небывалая война. Ну, послушай. И он сел за рояль и сыграл возвышенно прекрасную экспозицию в первой части и тему вариаций, то есть те вариации, которые изображают нашествие, фашистское нашествие. Я совершенно был растерян. У меня-то язык прилип к небу, потому что меня это потрясло. Меня потрясло это лучезарное начало и вот это выстукивание, понимаете ли, палачей, которые двигались на Россию и на весь мир. И мы оба молчали. Умирающие, оставшиеся здесь музыканты, они еще оставались на радио. Они организовали концерт. Элиасберг, где решил в блокадном Ленинграде. Такой Карл Ильич Элиасберг. И вот он просто перечислял, сколько скрипок остались. Половина умерла. Там гобой есть, второй гобой умер. Фагот там есть. Ну, в общем, так сказать, они сыграли все-таки симфонию. Я схватила, значит, свой инструмент, а когда открыла инструмент, он оказался тоже дистрофиком. Все подушечки позеленели, клапаны позеленели, гобой не играет, но все равно я взяла его таким, какой есть. И когда я пришла в радио, мне стало даже страшно, на себе ничего не видно. Но людей-то я знала до войны. Это были истощенные, некоторые закопченные, потому что коптилки там в комнатах, света же не было. Голодные все, одетые все неизвестно во что. Но собрались. Карл Ильича Элиасберга, вот он встал за пульт, поднял руки, и они вот так у него дрожат, палочка в руках дрожит. И вот в моем представлении было, что это подстрельная птица, что в крылья изувечены у птицы, и она сейчас должна упасть, но он не упал. И я пришла, значит, на концерт сюда и заняла вот это место, как раз должна сказать вам, седьмую симфонию. И вы знаете, когда я вошла в зал, я и такой, слезы на глазах были, потому что он был освещен. Народу было много. С таким воодушевлением все сидели, с вниманием слушали музыку. И, между прочим, и слезы на глазах даже были. Тогда дожили мы до этого момента, что мы могли побыть в концерт филармонии и послушать эту симфонию. Эта симфония действительно настоящая симфония, которую мы пережили. Это наша симфония, ленинградская. Однажды я на филармонии в большом зале сыграли зенитки и снаряды. Это было потрясающе. То есть это доказывало, что первичен дух, а не материя, как нас учили. Дух важнее, чем материя. Ну, это колоссальное было дело. Это колоссальное было для людей, которые любили музыку. И последнее, что они могли, они посетили вот этот концерт. Мы поняли, что музыка – это все. Каша, каша, мы голодные, нас никто накормить не может. Но музыка нас вдохновляет и возвращает к жизни. И вот таким образом у нас этот день был нашего праздника.
message to the world reached millions of people, became more than a symphony. It became a symbol, or a symbol of resistance, or a symbol of, let's say, culture being alive, and so on. It's a great act of a great man. Stalin took special interest in my symphony. It became his symphony, and he made sure it would be broadcast to the world. He wanted to show that nothing could stop Russia, that nothing could stop Russian culture, that nothing could stop him. And I, for the moment, became the great leader's mouthpiece. Товарищи, антифашистский митинг работников искусств собрался в исторические дни. История возложила на нас, современников гигантской битвы с немецким вандализмом, миссию быть выразителями идеалов борьбы за освобождение человечества от коричневой чумы. Пусть лозунг «Все для фронта» станет целью нашего ежедневного труда, всех наших творческих устремлений. Недалеко то время, когда и на нашей улице будет праздник. Будем же достойны участия в этом празднике. Пусть каждый из нас, когда наступит послевоенное время и на земле водворится мир и счастье, сможет с гордостью сказать, что свое творчество военных лет он посвятил борьбе с правым фашизмом за светлое будущее человечества. Say this publicly, but all fascism is repugnant to me, not only German fascism. People like to say that before the war everything was idyllic, that everything was just fine, until Hitler bothered us. Hitler is a criminal, that's clear, but so is Stalin. I have called the Seventh the Leningrad Symphony, but it's not only about Leningrad during the siege, it's about the Leningrad that Stalin has been systematically destroying. And that Hitler is merely trying to finish off. Восьмая симфония, по-моему, лучшая его симфония. У нее замечательная концепция. Она совершенно ясно дает понять, о чем. Вот, знаете, о чем. Ну, если так можно сухим языком сказать, это от тоталитарии. Это страшная действительность и бедное человеческое сознание, которое ищет где-то укрыться от этой страшной. Что касается Дмитрия Дмитриевича, то постепенно, медленно, от симфонии к симфонии напряжение принимало более яркие, более какие-то трагические формы. Ну и история давно, вероятно, разоблачила все те силы,
которые помешали Дмитрию Дмитриевичу жить спокойно и творить спокойно. Но, очевидно, такова судьба большого художника. I suffer for all who were tortured, shot or starved to death, whether they are killed by Hitler or on Stalin's orders. I feel eternal pain for each of the victims. My symphonies are tombstones. Shostakovich was at the prime of his artistic powers. You don't have to be general secretary of Communist Party to finally appear to be a very powerful man. So he was not a powerful politician. He just was a powerful artist. In fact, more powerful than all politicians. Symphony has been declared counter-revolutionary and anti-Soviet. Why has Shostakovich written a tragic symphony when we're on the attack, when we're defeating the enemy? He should be celebrating our victories. Какие-то вообще основы человеческого бытия. Это дьявольщина, сатир, сатаны вообще. Симфония – одно из вершинных его вообще произведений. Это грандиозное полотно катаклизма 20 века. Век мой, зверь мой, кто сумеет заглянуть в твои зрачки. Вот так писал Мандельштам. Так вот, Дмитрий Дмитриевич в 8-й симфонии заглянул в зрачки этого века.
Москва, Красная площадь. 24 июня 1945 года здесь, у стен Седого Кремля, 200 знамен разгромленных гитлеровских армий склонены к ногам победителей. На трибуне Мавзолея товарищ Сталин, руководители партии и правительства Советского Союза. Когда кончилась война и 9 мая я проводил в Москве, Дмитрий Ильич в этот день не вышел на площадь, потому что к его радости по поводу победы примешивалось чувство горечи, которое он скрывал, это чувство. Он мне только поведал об этом. Он опасался того, что на гребне этой победы Сталин утвердит свою тиранию, утвердит свой деспотизм, утвердит свою бесчеловечность. When the war against Hitler was won, Stalin went off the deep end. He had never questioned his own greatness, but now he was like a frog puffing himself up to the size of an ox. So, of course, he expected from me a majestic Ninth Symphony, an ode to his victory. Вот задавали тогда, вот именно когда он показывал, что он всерьез вот этот человек. И многие даже такие, знаете, ревнители идеологии коммунистической говорят, что он издевается над нашей победой. Что такое? Такие музыки тоже уличные какие-то, такие насвистывания. Вот такие, знаете, легкие, но слишком уже легкие, я бы сказал, для симфонии. Есть. Это называется кукиш в кармане. Это будет понятно нашим друзьям? Это будет, знаешь, делать не так в кармане. Вот. Это, конечно, сарказм. Сарказм свойственен творчеству Шостаковича, но сарказм, не отрицающий все в жизни, а направленный только против зла, против насилия. Сталин was incensed, because my symphony had no ode, no apotheosis, not even a paltry dedication, and my impertinence would cost me dearly. Центрального комитета призывает нас проникнуться в сознание высоких запросов, которые предъявляет советский народ к музыкальному творчеству. Против Шостаковича и других крупных русских композиторов, Мясковского, Прокофьева, Шабалина, Попова, было выдвинуто обвинение в формализме. Вот эти композиторы, они просто были уже названы в постановлении, названы антинародными композиторами. Что такое, это вы должны понимать, что это композиторы против народа. Да? То есть это можно почти синоним враг народа. Как раз в то время, когда вот сажали все, вот эти были все репрессии, и называли всех, значит, вот репрессированных, называли врагами народа. А здесь, значит, вот такая ассоциация близкая, да? Антинародная композиция.
Наш долг – мобилизовать все наши творческие силы, чтобы в кратчайший срок достойно ответить на этот призыв нашей партии, на призыв нашего великого вождя, товарища Сталина. Нет, это я помню первое выступление. Я должен был на съезде зачитать доклад, который, собственно, проводил. По сути дела, он, ну, были, пересказывал по постановлении партии. Это было. Но этот доклад я не писал. Тогда я вообще только начинал свою общественную деятельность. И не только доклады писать. Я тогда очень плохо вообще говорил, как оратор. Тихон Николаевич вел себя худо. Худо себя вел. Но, во всяком случае, он не поддерживал кампанию по аресту. Он в этих репрессиях не участвовал. Это очень важно. И этим Тихон Николаевич гордится. Но вместе с тем он считал, что Шостакович формалист. Этого формалиста надо вывести на чистую воду. Говорят, Шостакович жил в атмосфере страха. Насколько это верно? Вы знаете что? Я думаю, что это все преувеличено. Это все ужасно преувеличено. Шостакович был очень жизнерадостным человеком. Ну, может быть, какие-то у него и были страхи, как у многих людей, я не знаю. Но это был нормальный человек, нормально относился ко всему, что вокруг него происходило. Вот. И бояться ему нечего было, потому что к нему все относились как, ну, к вершине нашей культуры. Не волку говорить о страхах овцы. Шостакович жил в подчинении у Хлеников. И Хлеников был куратор Шостаковича от правительства, от партии. Хлеников сам, хоть не знаю, так сказать, как-то он говорил, что он как-то ничего не боялся, но у меня это доверие не вызывает. Все боялись. Хлеников своего, Шостакович своего. Это было в генах уже. Это уже программировалось в нас, в самой внутренней нашей жизни. I had to be taught some valuable lessons. So first, my music was banned. Then I was fired from my job at the conservatory. And to complete my education, I was called to Moscow for a show whipping. Like all my other misguided comrades, I was given the opportunity to denounce my own crimes. Но когда проходил к трибуне некто в будущем замминистра культуры, зав. Отделом ЦК партии, чиновник крупный, он подал ему эти листы бумаги и сказал: «Дмитрий Ильич, вот прочитайте, здесь все сказано, что надо». И Шостакович вышел на трибуну, держа эти листки, начал их читать. Читай, там все говорилось, что я писал антинародную музыку, я то, я сё, в общем, клевета на самого себя была страшная такая и очень неприятное покаяние. И вот когда он дошел до того, что это было против народа, это было чуждо народу, вдруг он оторвался от этих листков, посмотрел куда-то вдаль, в зал и сказал растерянно, как-то так просто по-детски, сказал: «Вы понимаете, я-то думал, что если я искренне выражаю свои чувства в музыке, так это не может быть против народа. А я кто же? Я думал, что я тоже немного народ». Тут он спохватился опять, опустил голову и начал читать то, что ему дали.
товарищи, реалистическую музыку пишут народные композиторы, а формалистическую музыку пишут антинародные композиторы. Все музыканты, конечно, понимали, в чем абсурдность этого. И Дмитрий Дмитриевич, вот его реакция на то, когда он пришел после этого заседания, он написал вот этот «Раек». Экспериментирование в области музыки формалистической. Я поняла, что Шостакович тоже написал сатиру, но на кого? Но, видимо, на Жданова и всю эту публику, которая его критиковала. И Шостакович сыграл этот «Раек» Шабалину. И, видимо, ждал его мнения. На что Виссарионякович очень решительно сказал: «Немедленно уничтожь или спрячь подальше». Потому что он боялся, что если это станет известно, то Мите грозила, может быть, даже и смерть. Казахский хоппер от Лезгинка простой должна быть неизвестной, лихой, обычный, популярный и обязательный кавказцы. Она должна быть настоящей, всегда должна быть настоящей, и только-только настоящей, да-да-да-да, настоящей. Казахский хоппер от Лезгинка простой должна быть неизвестной, лихой, обычный, популярный и обязательно кавказской. Она должна быть настоящей, всегда должна быть настоящей, и только-только настоящей, да-да-да-да, настоящей. Подобно научное выступление, какой анализ, какая глубина. Конечно, это окаянное постановление страшно жестоко повлияло на жизнь, на существование. Не только на творчество упомянутых там композиторов, лучших наших, самых талантливых, гениальных композиторов, Прокофьев, Шостакович. Шостакович в ту пору пишет музыку к одному за другим кинофильмам, очень плохим фильмам, где прославляется Сталин или, в крайнем случае, революция прославляется. Очень плохие кинофильмы и плохая музыка. Но ему надо было жить, ему надо было кормить семью. «Падение Берлина», который во многом был очень странным фильмом, где, так сказать, возвеличивался Сталин очень. Я думаю, что настояли бы, чтобы он писал, потому что это было указание Сталина. Сталин понимал, что это великий композитор, понимаете? Имя великое, и он хотел, чтобы фильм о нем был бы, чтобы все были первые лица, так сказать, создателями. Товарищи, сегодня мы празднуем великую победу над германским фашизмом. Сталин took charge of the Soviet film industry personally. He wanted it to create only great masterpieces and was convinced that under his brilliant leadership, it could do so. Алёша? The results are well known. Алёша! Наташа! That
That's the only reason I managed to survive. Stalin decided that Shostakovich could write film scores, and he never changed his mind. My participation in these unseemly things saved me more than once. Можно мне вас поцеловать, товарищ Сталин? За все! За все, что вы сделали для нашего народа! Для нас! Будем же беречь мир во имя будущего. Мира и счастья всем вам, друзья мои. The illusions that sustain us crumble slowly, painfully. They wither away gradually until at last one finds that one has no illusions left at all. But they do not vanish. They remain rotting in one's soul. I will carry my illusions buried within me as long as I live. Возник бесконечный поток людей, устремившийся в этот день траура к дому святых, для великого прощания с гениальным вождем и учителем трудящихся Иосифом Виссарионовичем Сталиным. Ушел тиран, ушло 30-летняя беспрецедентная тирания, ушла. И, естественно, на всю страну некоторое облегчение нахлынуло. И, естественно, еще до 56-го года, до осуждения культа личности Сталина, было 3 года, но потихоньку начались
перемены внутренней. Шостаковича они особенно касались. Во многих произведениях Шостаковича основным свойством является борьба сил зла, кажется, несокрушимых. И сила добра, она становится все крепче по мере того, как развертывается борьба. Она противостоит злу. Но Шостакович никогда не заканчивает свои симфонии торжественно, помпезно, ликующими аккордами, которые прославляют счастье и мир на земле. Он был слишком трезвым и мудрым художником для того, чтобы показывать рай на земле, в то время как на земле был ад. One must speak the truth about the past, or not speak at all. It's very difficult when looking back, I see nothing but ruins, only mountains of corpses. Music illuminates a person through and through, and it is also his last hope and final refuge. And even half-mad Stalin, a beast and a butcher, instinctively sensed that about music. That is why he feared and hated it. Stalin, dictator, tyrant, very powerful man. His presence only, I think, altogether made Shostakovich becoming stronger and stronger and stronger and stronger. The pressure which was put on Shostakovich worked to the better.